сделали краешек, 200 потратили в прошлом году. Прошлый раз она меньше... была. если он сейчас пролевет? Нет, сказала, что 200 килограмм. тоже пролегла. Вот прорвала прям... Оно фонтаном как текло, текло, да. И вот оно прорвало, нашло выход. И прям шпоклевку порвала. страшно ночевать, страшно. Ну, это проще, проще mm. видите, Смотрите, я тут боюсь включать, потому что посмотрите, три ведра больше собрала этого. Вот. О, видите, вот там. Везде, вот тут. Это все мокрое. Сейчас И тут, видите, набралось воды. Четвертый. Просто вот. А вот еще. Я их просто в кембрике все подевал, поизолировал, зелемятиком уже тоже разбыл. Конечно. Тебе похоже было, или Здорово. Что, полный видишь?

Скажи, что то льется. Думала из окна. Смотрю, в окно чистое, сухое. Поворачиваюсь на звук. Я, ну, у люстры. Просто, не знаю, ключей 5 или 6 было. Кричу, папа, папа, у нас потоп. Папа, выбегает сюда. И тут просто так с розеткой, с выключателя, просто с струйками течет. Воды было, не буду врать, вот так вот. По щиколотку. Вот. Это вот в соседней комнате, вот так вот оно все текло. Здесь плохо видно просто, вот она все течет. Все, и, и, и снизу, вот так вот, с плинтусов просто. Оно, ручей, Настоящий ручей. И не успевали ни, ни ведрами, ничего не сделать. Вот пришел с работы. Полностью комната вся в воде. С крыши капает, аж бежит. Мы вот вышли на крышу, в линевках, вот этих вот линевках, вот снимите, пожалуйста, здесь вот так вот было воды. ЖСК говорит, что мы

все деньги были с города. Там вот ведро стоит, да. Это люди сами ставят. Ну, давайте, давайте, обратим внимание сначала давайте Обратим внимание. И четвертый, смотри. Это на что у нас получается? Вот с четырех стыков шла вода. То есть на ленту не... Вода шла очень сильно, не шла, а лилась на техническом этаже мы видим, ну, беглым осмотром мы видим с вами что? трубы выполнены, это уже, эти трубы делались, насколько мне память, не память ну, то, что мне рассказывали 2-3 года назад, это делалось еще до капитального ремонта кровли. Значит, трубы у нас лежат горизонтальной поверхностью, что уже нарушение технологии уже. Стыки муфты соединений с трубами, выполненные путем обмотки простой лентой ФУМ, хотя должны быть резиновые прокладки, это, видимо, тоже, опять же, нарушение технологии, которое привело то, к тому, что мы сейчас видим, то, что люди так сильно пострадали. Но, в первую очередь, конечно, людям, к сожалению, приходится свертаться непосредственно до ЖБК-2 за возмещением своих убытков.